Я действительно очень счастлив, что закончил Эдинбургскую бизнес-школу. На первой, второй паре я понял, что я здесь все знаю. Я могу и сам, наверное, преподавать первый модуль как минимум по каждому предмету. Но где-то на третьей лекции в конце первого месяца я понял, куда, собственно, попал. Я понял, что все очень серьезно. Я понял, что если модуль не прочитать и прийти на занятие, то просто стыдно, потому что, ну, как-то так вроде бы все интересно, все понятно, но не прочитав тяжело поддержать разговор, исходя из общего развития. И действительно, первая сессия вся группа сдала, мы были просто счастливы. 9 предметов, 10 экзаменов, поскольку один самый любимый свой предмет, который для меня, как мне казалось, сдавался легче всего, я сдавал два раза. И всем желаю сдать его. Это бухучет. Но если серьезно, я когда поступал, поступал в школу, я понимал, что знания, которые у меня есть,